Здравствуйте, меня зовут Лейла Челих, я учусь в Институте культуры на третьем курсе. Я ученица Ольги Анатольевны Донской. И хочу сказать, что эта школа открыла для меня многое. Но самое главное, что я поняла, как должен ощущать себя вокалист на сцене. Самое удивительное, что когда у педагога и ученика есть контакт, доверие. Ольга Анатольевна очень открытый человек, и она влюбляет в себя. Вот так и произошло у меня с ней. И поэтому наш процесс обучения, он был очень комфортным. И когда вот есть эта связь, это доверие, оно может принести огромные плоды. Что, собственно, и получилось. Я приобрела навыки, необходимые вокалисту в профессиональном отношении. Это умение управлять своим голосом, умение находить контакт со зрителем, ощущать эту свободу. Это прекрасно. Я просто в восторге. Я не знаю, это неописуемо. Каждый наш урок — это не просто методика, это и человеческие отношения. Это удивительный синтез профессионализма, человеческих качеств. Проблем достаточно было много. Дело в том, что есть вокалисты, и я отношусь к их числу, которому вот Господь дал голос, богатая природа. Но проблема в том, что этим большим голосом очень тяжело управлять грамотно. Вот. А Ольга Анатольевна, она помогает. Одно из самых главных задач – это умение работать с материалом, да? Ольга Анатольевна, она учит именно, прежде чем мы начинаем разбор новой песни, мы обязательно обращаем внимание, какие согласные, на что мы опираемся, работа с художественным словом. Это очень важные аспекты, потому что прежде всего слово, а потом уже от него мы опираемся дальше. Он называется «Свобода и воля». В принципе, это девиз этой школы. Я свободна. Управлять мозгом, сказать мозгу, что я могу. Я к тебе прию, как прежде. Я тебя пойму, конечно. Подарю тебе весну и радость, и навек с тобой останусь. И когда в тиши звезд опадня, и чужим окликнешь и меня, молчишь и ни о чем не вспомнишь, и забудешь ты о прошлом. Я к тебе приду, как дождь весенний. Я тебя пойму, конечно. Подарю тебе весну и радость, и навек с тобой останусь. И когда в тиши
все еще узнаешь ты, как больно быть твоей второй любовью.